Відразу за європейським парламентом, парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію щодо деколонізації Рефі. Канцлер Шольц уже якоби пообіщав передати Києву третю по счету систему Петріот. Крім іншого, в ній зазначено, що Ерефія є федерацією лише формально, що корінні народи насильно русифікуються. Зазнають репресії та дискримінації, що втрати корінних народів російської армії непропорційно великі, і це є кампанія на їхнє знищення. Крім того, деколонізація Росії є необхідною мовою для встановлення демократії. А європейські держави ЄС та ООН повинні звернути увагу на численні порушення прав людини та прав народів на шкоду корінним поневоленим народам Росії. Ну що ж, схоже на те, що це непорозуміння. Яку Європа в свій час створила у вигляді так званої династії Романових для захисту від Османів, буде демонтовано, і це завдяки українцям, яких Путін та компанія збирались поставити на коліна за три дні. Сдиснюется пророцтво Гоголя у повести Тарас Бульба. Я тебе породил, я тебе и убью. Парламентская ассамблея Совета Европы сегодня признала Путина нелегитимным президентом. Заявила о том, что э, это уже должны сделать все правительства Европейского Союза и прекратить любые контакты, кроме гуманитарных. Удара по российским НПЗ признаны легитимными. Украина может их дальше продолжать, считать. Парламентская ассамблея Совета Европы. Путин также осуждает за геноцид коренных народов так называемых малых народов России, которые подвергаются репрессиям и дискриминациям. Ну и Путин, по сути, их выкашивает. Речь идет о народах Северного Кавказа в первую очередь, башкирах, тунгусах, чеченцах, дагестанцах и прочих нациях. Также Пассе признала Путина виновным и заказчиком в убийстве российского оппозиционера Алексея Навального. Это не подвергается сомнению. Ну и попутно еще и досталось. Попу, глав России, этот самый глав Поп Кирилл Гундяев, также признан подельником Путина в военных преступлениях. Ну, как говорится, теперь его будут гонять, извините, с санами тряпками на полном тому основании и поскольку он находится под большинством санкций, выехать никуда за пределы России он не сможет. Ну, собственно говоря, он, думаю, не сильно расстроится, поскольку с нынешнего дня выехать не смогут также никуда российские чиновники, а также депутаты Государственной Думы. Путин решил опустить железный занавес. Сообщается о том, что депутатам Госдумы запрещено покидать Россию в принципе. Об этом заявил источник в аппарате Нижней Палаты Российского Парламента я не могу поехать даже в Минск, заявил один из э, анонимных депутатов Государственной Думы. Э, запрещено ездить всем российские силовики, у них есть также огромный выбор в кавычках. Это Куба, Иран, Сирия и КНДР. Ну так и вижу. На курортах Северной Кореи или Ирана загорают российские силовики, а как же Дубай, а как же Куршевель? Всем и Таиланд, всем надо помахать ручкой. Главное, опасность заключается в том, что, считаю, что их могут просто начать арестовывать за границей и для того чтобы не было ни у кого соблазна, у сотрудников российских государственных просто забрали э, паспорта, как у крепостных. То есть, зачем паспорта? крепостным. Они им не нужны. Ну и главная причина. Путин очень сильно опасается дезертирства чиновников и депутатов Госдумы. Считает, что они начнут сейчас массово разбегаться. Но если они начнут массово разбегаться, то как бы ничего хорошего из-за этого, конечно же, не получится. Надо Путину подстраховываться, надо ему искать какие-то э, возможности. Ну и вот, собственно говоря, эти возможности заключаются в том, чтобы этих самых депутатов Государственной Думы э, и прочих российских чиновников заставить сидеть э, на э, родине Матушки. Э, реакция российских чиновников безусловно, неизвестно. Они там попискивают что-то, кричат, но к этим крикам и писканию никто прислушиваться, безусловно, не будет. Меньше всего будут жалеть российских чиновников, которые не могут поехать никуда, даже в Беларусь или Узбекистан на майские праздники, как сообщил один из собеседников агентства Reuters. Одним словом, железный занавес запустился, паспорта у крепостных изъяли, скоро запретят выезжать даже за Садовое кольцо. Враги повсюду. Тем временем Аргентина попросила НАТО о присоединении на права глобального партнера. Что такое глобальный партнер? Это не полноценный член НАТО, ни в коем случае. В Латинской Америке есть пока одна страна, которая является глобальным партнером НАТО. Эта страна называется Колумбия. Колумбия, которая присоединилась в качестве глобального партнера к Альянсу в 2018 году. Также другие глобальные партнеры НАТО. В общем, название скажут обо всем. То есть, такая солянка. Это Афганистан, Австралия, Ирак, Южная Корея, Монголия, Новая Зеландия, Пакистан и Япония. Сообщается о том, что желание Аргентины связано с избранием нового президента Хавьера Милее, который представляет э, анархо-либертарианский альянс «Свобода наступает». Он является партнером Запада, поддерживает активно Украину, выступает против Китая, Бразилии, соседней Бразилии и Россия, Бразилия, Китай, называя их всех коммуняками и, в общем, кастерит их, на чем свет стоит. Вот. Милей известен также тем, что он обещал в качестве основной валюты в Аргентине вести американский доллар. Кроме того, Аргентина хочет разместить своего военного аташе в штаб-квартире НАТО в Брюсселе и стать частью клуба с возможностью обмена военными из других стран. Правда, как это сочетается с желанием Милее вернуть контроль над фолклендами, их называют в Аргентине, напомним, Мальвинскими островами, то есть была уже война в свое время между Великобританией и Аргентиной, когда при власти там находилась военная хунта. В Аргентине они, естественно, проиграли. Правительство Маргарет Тэтчер, тогда находившееся на самой нижайшей точки своей поддержки э, победила, стала триумфатором этого, в общем, вернула популярность среди британских граждан. Но, э, тем не менее, вот такое желание у правительства Аргентины присоединиться к Альянсу, несмотря на более чем напряженное отношение с Великобританией, которая, напомню, является страной одним из учредителей НАТО. Украинские атаки на российские НПЗ вырубили четверть российского экспорта. Об этом сообщает Bloomberg. Bloomberg со ссылкой на аналитической компании КПЛЕР сообщил о том, что поставки в среднем составляли 0,74 миллиона баррелей в день. Это примерно 25% по сравнению со средним показателем период с 2019 по 2023 годы. Сейчас достоверно известно об атаках по следующим российским НПЗ. То есть послушайте список по датам. 24 января, Попсинский НПЗ, 3 февраля, Волгоградский НПЗ, 9 февраля, Афипский НПЗ, 9 февраля, Ильинский НПЗ, 12 марта, НПЗ Лукоил Нижний город Нефтео Орксинтес. Вот такое название. 13 марта Рязанский НПЗ, 15 марта Калужский НПЗ, 16 марта Сызранский НПЗ, 16 марта Куйбышевский НПЗ, 17 марта Славянский НПЗ, 23 марта Новокуйбышевский НПЗ, 2 апреля НПЗ Танеко и 12 апреля Новошахтинский НПЗ. Все это удалось только восстановить Калужский и Куйбышевский, и то частично. Все остальное пока находится в состоянии, скажем так, практически полного ступора. Ну и еще одна забавная новость. Российские регионы начали массово отменять заранее 9 мая. День Победы э порохом пропах в полном смысле, поскольку в российских городах неспокойно. Ну, в первую очередь, понятно, значит, отменили в приграничных областях. Это Курская область, об этом заявил губернатор Роман Старовой. В Белгородской области там, в принципе, понятно, там никаких празднований не может быть, потому что у них каждый день у них уже война в полном смысле. Псковская область даже, которая находится почти за тысячу километров, отменяет. В Рязанской области отменяет. В Брянской области отменяет. Ну, в общем, практически... Скоро будет вся картина засветиться красным. В 2023 году в 23 российских городах не проводили парады. Вот. Какая же причина? Сказали, что бессмертный полк состоится, внимание, онлайн. Онлайн. Из-за высокого уровня террористической опасности. Ну, понятно, террористы сидят в Кремле. Я бы на их месте тоже додумался. Ну и, как заявил губернатор Курской области, предложим курянам вывесить портреты воевавших родственников в окнах домов и на стеклах автомобили. Ну а стаканы должны быть полойки вещей пла пластиковыми, чтобы не звенели и не привлекать внимания, чтобы все проходило в полной конспирации и в полной тишине. Такой вот он день победы в полном смысле для кого-то будет со слезами на глазах. Особенно для российских чиновников, которые вместо пляжей Паттай, шарм эль шейха и Дубаев отправятся на солнечные курорты Ирана и Северной Кореи под музычку и под м -м, песни аятол иранских. Это значит, они будут, видимо, исполнять, а там будут петь пионеры из гвардии товарища Ким Чен и одним словом веселого им 9 мая, друзья. Спасибо за просмотр этого видео, друзья. Берегите себя, подписывайтесь на канал, лайкайте, шерьте, комментируйте трансляцию, друзья. Всего вам доброго. Слава Украине, друзья, слава ЗСУ, слава украинскому спецназу. Берегите себя еще раз. С вами был майор украинской армии Тарас Березовец. До новых встреч. Пока-пока.